Доброго ранку всім, хто починає ранок з програми Чай чи, кава» Беріть до рук свій улюблений напій. Та давайте знайомитися з нашою сьогоднішньою гостею Ганною Лісовою. Вітаю вас, Ганну Валерівно. Анно Валерівно, сучасний бізнес це загалом перевага сучасного чоловіка. Однак вас з упевненістю можна назвати бізнес-леді, і ви встигаєте все і дбати про свій бізнес і не залишати без уваги власну родину. Як вам це вдається? Ну, залог успеха я вижу прежде всего в планировании. Uh -huh. Нужно знать, что ты хочешь, чего ты хочешь достичь. Поэтому я тщательно планирую и рабочее время, и свободное время. Стараемся планировать это вместе с семьей. Безусловно, только планирование помогает успеть большое количество дел сделать. Потому что если ты с вечера не знаешь, чем будешь заниматься с утра, uh -huh. то день идет, естественно, наперекосяк. И многие дела как-то остаются э, вне поля зрения. А так, э, когда есть четкий план, многие дела, они автоматически как-то сами некоторые дела сами по себе исполняются, выполняются, как будто бы вот тебе помогает Вселенная или Бог. Поэтому планировать, планировать, еще раз планировать. Ну, на все же справа можно спланувать и заздалгить. Конечно. Но за счет планирования всегда есть какой-то зазор для каких-то форс-мажорных дел, потому что в течение дня, безусловно, есть масса вопросов, которые спланировать невозможно. Это и посетители, это и текущая работа. Но самое главное, что основные вопросы решены, поэтому можно успеть заняться и теми вопросами которые назрели вот сиюминутно на родину взагалі вистачає часу часто проводити спільний якийсь час от гуляючи можливо в парк, або десь у парку то у кинотеатре або просто в театр отходит из Да. Э, в театр ходим регулярно у нас замечательный театр мы очень любим его э, кино, кинотеатры также посещаем потому что то, что можно посмотреть на телевизоре и посмотреть в кинотеатре абсолютно разный эффект, абсолютно разные впечатления. Поэтому, безусловно, гуляем, потому как. Ну, мы же живем не ради работы, а ради того, чтобы жить близкими, жить какими-то общими идеями. Да, у меня растет дочь, ей 13 лет, и, безусловно, если в этом возрасте оставить ее, вне своих интересов, вне поля зрения, то очень скоро ты будешь не нужна. Поэтому, конечно, мы и общаемся. На прогулке в парке времени не очень много остается. Но ну, какие-то загородные поездки регулярно. Ездим в лес, ездим на какие-то базы отдыха. Поэтому, естественно, досуг обязательно еженедельно проводим вместе. Я знаю, что вы любите читать, какие самые книжки имеют место на вашей полиции в дома. В последнее время читательский интерес, лично мой, сместился больше в сторону бизнес-литературы. Это литература по организации проведения бизнеса, литература по продажам, проведение переговоров. Но без художественной литературы я тоже жить не могу. Сейчас читаю последнюю книгу Дэна Брауна. Накануне прочитала современного, современного французского писателя... Эрик Эммануэль Шмидт, uh -huh. борец с умом, который никак не мог потолстеть. Вообще очень люблю этого автора. Буквально сегодня получили э, «Евангелие от Пилата», uh -huh. одна из последних его работ. Это очень известный в Европе автор. Uh -huh. Много у него постановок на сцене, в театре. Несколько фильмов уже сняты. Вообще такое, очень такое духовное направление его литературы. Мне uh -huh. интересно, нравится его как он пишет. И последний год, благодаря сотрудничеству э, с библиотекой, с нашей областной детской библиотекой, стала читать на украинском языке наших современных украинских пис э, писателей. Так как э, такое тесное сотрудничество с библиотекой, с издательствами, сейчас у нас есть несколько проектов, э, благодаря которым у нас есть возможность приглашать современных авторов к нам в Херсон. Mm -hmm. Они проводят встречи с читателями, Встречи с детьми, с взрослой публикой, ну и, безусловно, такие встречи не оставляют равнодушными, и ты обращаешься к их творчеству. В частности, у нас был Алесь Ельченко, последние приезжали одни из последних, браты Капрановы, затем, по-моему, Лада Лузина приезжала, Марина Павленко. Ну, довольно много украинских писателей приезжали, и, безусловно, в этом году тоже будут приезжать. Поэтому, да, сейчас я читаю много украинских авторов за последний год. Последнюю украинскую книгу прочитала Люка Дашвар «Бытие Макар». Издательство «Книжный клуб». Люка Дашвар – это наш, наша украинская, наша херсонская соотечественница Ирина Чернова. У нее немного произведений, но все они бестселлеры. И такая неоднозначная, конечно, у нее проза, но, тем не менее, представляет из себя интерес, да, я слежу за ее творчеством и читаю. Ваш особистый читательский интерес, он как-то на то, какие книжки вы выбираете для своего магазина? Безусловно. Конечно, есть это влияние, потому что основное наше направление – это учебная литература. В связи с малой площадью магазинов у нас нет возможности физически представить широко художественную литературу. Uh -huh. Поэтому в большинстве случаев у нас представлена эта классика и э, также современные актуальные, э, современные актуальные авторы, ну, в основном это такое вот направление больше э, ну, такого э, произведения о вечных темах. Uh -huh. А духов... чтобы они были, произведения эти духовные, духовные. позитивные, чтобы они э, чему-то учили. То есть мы не сторонники каких-то комиксов или ужасов, или какой-то такой вот однодневной литературы. Ага. Чтобы человек, придя в наш магазин, мог приобрести книги, которые что-то принесут в его жизнь. Ага. Это такие авторы, как Марк Леви. Uh -huh. Шмидт, о котором я говорила. Сейчас довольно популярный, популярен Гришковец uh -huh. из современных, из наших. Ну, Белевин пользуется таким постоянным, не очень большим, но все равно постоянным спросом. Улицкая, ну и так далее. Вот такие авторы, которые не появились сегодня, и завтра они не пропадут. Uh -huh. То есть глубокие. Акунин тот же, который пользуется постоянным интересом, потому что у него уже такие проверенные литературные глубокие интересные произведения. Анна Валерьевна, вот, если вы уже заговорили про э, такие книжки на один день э, Дайте, будь ласка, нашим глядачам кілька порад, як обрати для себе книжку, тому що часто буває так, що е, книга красива, однак сьогодні і безліч існує і сучасних авторів, яких просто наш читач е, може ще не знати, От як правильно обрати для себе книжку, аби не розчаруватися. Ну, прежде всього проконсультуватися з продавцями-консультантами, тому що всі наші продавці. Они... в курсе всех новинок, и плюс ко всему еще один из, скажем так, гарантов – это само издательство. Угу. То есть есть, например, издательство «Азбука классика» или «Махаон». Это издательства, которые уже проверены годами, проверены временем. Это издательства, которые не будут печатать, скажем так, какую-то ерунду или угу. чепуху. Одним из показателей качества, на мой взгляд, является еще и вот, ну, количество проданных экземпляров. То есть uh -huh. есть однозначные бестселлеры, есть мировые бестселлеры, есть бестселлеры, которые в Украине продаются. В любом случае, читательский спрос на книгу тоже показывает ее качество. Если книги продано 3-4 миллиона, в, ну, тираж 3-4 миллионов, я думаю, что просто даже чтобы ознакомиться, почему такой интерес сегодня ага. вот, возник те, около те, этой те, да, книги. Ага. То есть это тоже. Ну и, безусловно, смотря какие э, у человека предпочтения, какой литературе, да. Ага. Поэтому я думаю, что любой человек может найти либо в классической литературе, или у современных так называемых классиков, есть вещи, на которые стоит обратить внимание, ага. которые являются однозначными, такими беспроигрышными вариантами. Вообще хочется обратиться к нашим телезрителям молодым, в принципе любого возраста, чтобы они не боялись читать классику. Потому что многие классические произведения... В школе были пройдены, пролистаны, может быть, не угу. недостаточно внимательно прочитаны, Вы взяли, не прочитаны, да, или вообще не прочитаны, а так просмотрены по христоматии. Нужно попытаться найти в себе силы прочитать эти произведения, потому что они очень глубокие, многие Здесь вещи. Формует, может, да, да, это все и в том числе и речь та же самая. С человеком, когда общаешься, сразу понимаешь, какое количество книг он прочитал. Угу. Не то що в цьому году, а в своїй житті цікаво. А от ваші домочадці чи вони розділяють ваше таке захоплення і любов до читання? Як вони до цього ставляться? Адже коли ти сам любиш читати, ти і привчаєш до цього всіх людей, хто оточує тебе? В моїй сім'ї я виросла. Очень любил читать отец и бабушка. Бабушка была учителем русского языка и литературы, а -а -а. поэтому а -а -а -а. да, поэтому у нас книга это всегда была предметом такого уважения и обсуждения постоянного. И мой читательский интерес зародился с детства из-за того, что я видела, как они обсуждают вот mm -hmm. с отцом эти книги отстаивают свои точки зрения и мне как ребенку хотелось в этом тоже принимать участие mm -hmm. и То это сама дискуссия да сама дискуссия да и это один из мотивов вот почему я так рано и довольно много начала читать сейчас конечно время поменялось и наши дети очень загружены в школе плюс дополнительные занятия там танцы и так далее английский тем более, вот у дочери такой возраст 13 лет, что меняются читательские интересы. Mm -hmm. То есть от, от детской литературы переход уже вот к такой взрослой литературе. Mm -hmm. Поэтому, безусловно, она читает книги, но часто на выбор литературы для ее чтения пока что я mm -hmm. да, mm -hmm. оказываю влияние, потому что вот она сейчас выбрала книгу Эрих Мария Ремарк Три товарища. Она вот ее... Наверное, да, ей будет. да, в том-то и дело, что я говорю, Маша, это пока что рановато, давай почитаем что-нибудь другое. Там Шмидта, она читает с удовольствием легко. Угу. Каэли Алхимик тоже, это нормальная такая доступная литература. Но, тем не менее, она нет, я ее все равно прочитаю. Вот она читает потихонечку. Она не бросает эту книгу, угу. но читает уже, там, скажем так, пару месяцев ее читает. Угу. Но а, так как сейчас... В нашей программе довольно много произведений, которые нужно прочитать. Читаем в оригинале, поэтому очень много времени уходит на чтение именно программной литературы. Uh -huh. За лето все прочитать не, не успели, к сожалению, так как и русская литература, и украинская, и зарубежные uh -huh. авторы. Но уже она... Ей очень интересно, что я читаю, и она вот из моего списка литературы тоже там что-то там для себя выдергивает. Анна Валерьевна, а вот особисто ваш читательский интерес, когда он начал формироваться? Вы знаете, я по своему детству помню, почему мне было интересно читать классику, потому что мы потом с бабушкой обсуждали обязательно, и многие вещи, которые вначале мне казались неинтересными, нудными, она раскрывала для меня смысл этих книг, и Поступила с какой-то, да, взрослый, с другой взрослый, стороны, да. Взрослый. И точно так же я поступаю с Машей. То есть вот сейчас они э, читали Ревизора Вначале так нудновато, было неинтересно. Мы вернулись вначале к жизненному пути mm -hmm. Гоголя, прочитали э, книгу о его жизни. И потом уже начали читать Гоголя. И ей стало настолько интересно, что она говорит, мама, она такая смешная, здесь столько юмора. Хотя вначале это какое-то вот было такое нудное занятие. Mm -hmm. Поэтому если родители будут интересоваться, что читают дети, угу. и э, выказывать к этому... Ну, Правда, такой, да, учишься, да, да показывать свой вот, искренний интерес, высказывать свое отношение к этому, то дети поймут, что это не просто формальное какое-то занятие для галочки. Угу. Тогда они будут с удовольствием читать, потому что, в, в принципе, произведение, включенное в программу, заслуживает угу. внимания, уважения, и я думаю, что нужно это прочитать. Тому що це все одно якісь базові ступеньки в культурі наших будущих соотечественників. Mm -hmm. Тобто, можна сказати, що у вас вдома проводяться такі собі маленькі літературні вечори, правда? Так, да, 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 <див> так і є. А от пристрасть до читання, вона впливає якось на початок вашого ранку, тому що бувають, буває різний настрій і прокидаєшся з різним настроєм. А от певні цитати або певні рядки якогось автора або поета, вони якось впливають на початок вашого дня? Зачастую свій день я закінчую чтенням книги. У мене на туалетному століку, на прикроватній тумбочці <coughs>, завжди лежить кілька книг. Одновременно я читаю где-то до 6 до до книг. Часто роблю якісь записи з цих книг. І часто Я с утра просыпаюсь и хочу вот несколько минут, пока еще тихо в доме, пока еще никто не встал, продолжить опять чтение, потому что угу. ну, всегда интересно, захватывающе. Или, допустим, какая-то тема актуальная на сегодня угу. тебя интересует. И часто утром тоже пробегаю еще несколько страничек и отрываю себя от книги, потому что нужно заниматься уже сегодняшними делами. И иногда целый день возвращаюсь к этому, что вот скоро, скоро, скоро. Я вот сейчас опять встречусь с этой книгой. И это создает некоторое действительно такое позитивное настроение. Ну, плюс ко всему, утром обязательно нужно делать зарядку. Вот. Если это войдет в привычку, то вместе с зарядкой войдет в привычку этот вот позитивный утренний настрой. Uh -huh. И, конечно, несмотря на то, что там солнышко нет, или идет дождь, или там мокрый снег, все равно есть какое-то такое хорошее настроение для того, чтобы прожить этот день с удовольствием, сделать много хороших дел, полезных. Поэтому книги, безусловно, в моей жизни, на мое позитивное мировосприятие, оказывают большое влияние. Да. Вы сказали, что роботы делаете певные записи из книг. Вот они вам как-то помогают по жизни? Во-первых, у меня есть там, несколько направлений записи. Если я читаю книги по бизнесу, это я записываю там в одной тетрадочке, рабочие, да, угу. с которым на основе которых я потом делаю какие-то для работы э, изменения в работе вношу. И плюс ко всему, когда я читаю книги, приходят какие-то мысли в отношении там деятельности, поэтому угу. это я пишу в отдельном месте. Э, из художественных тоже делаю записи, это у меня уже там так в другой для в другой души, тетрадочке, может. да. Вот. И вообще веду читательский дневник, потому что, оказывается, память наша далека от совершенства. Это то, про что завжди говорили у школе, завжди говорили и в университетах, и, мабуть, сейчас выкладчики говорят своим и учням, и студентам про то, что нужно вести такой щоденник читательский. Однако да. не Всі... Ну, по-перше, мабуть, і ритм життя вже говорить про те, що не всі встигають це робити, мабуть. А хтось, мабуть, просто ну, вважає, що це не, ну, не те, що не потрібне, однак, не найважливіше угу. от те, що має бути саме зараз на першому плані. Вести його недовго це питання самоорганізації. Угу. Тому що виділити небольшую тетрадь і записати, яку ти книгу прочув, коли почав, коли закінчив. Автора. Вот я просмотрела за декабрь и за январь я прочитала 12 книг. Mm -hmm. То есть, в принципе, это довольно ну, немало для mm -hmm. занятого mm -hmm. человека, да. И самое интересное, что некоторые книги я уже, вот если бы мне попросили их повторить, то я бы, например, ну, не назвала бы, да. Быть, а после того, когда... без, ну вот так вот сходу не назвала mm -hmm. бы. Потому что некоторые книги мне кажется, что я уже прочла там полгода назад. Mm -hmm. А у нас время настолько насыщено событиями, что это оказывается, вот mm -hmm. Маринина есть автор, наша украинская, Фиолетовый диты. Она mm -hmm. это тоже сучастный такой твер про наших современных детей, про то, что растет, так сказать, поколение индиго. Ну, в общем-то, интересное произведение. Я его читала в начале декабря. А по ощущениям, что я его читала где-то там в сентябре, потому что после этого уже столько всего произошло. Uh -huh. И вы знаете, вот этот показатель, там, вы ведете дневник, это один из показателей для вашего ребенка, uh -huh. что вы читаете, вы можете потом обратиться... То, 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 это, да, это да, так, просто пример, смысла. да. И вы показываете, что если книга с вами идет вообще по жизни, потому что наши дети, они смотрят... И учатся у нас не тому, что мы им говорим, а тому, что мы делаем. Uh -huh. Если вы сами не читаете книги, то требовать от ребенка, чтобы он стал там, усердным учеником и читателем. В общем-то, можно, но вряд ли так реализуется на практике. Анна Валерьевна, сегодня без таких новых технологий есть и электронные книжки, есть и аудиокниги, и комп'ютер, де кожна дитина може відкрити і подивитися. От як Ви вважаєте, чи можуть саме ці нові технології замінити от ту книжку, яку ми звикли тримати в руках з дитинства? Шурхіт сторінок, палітурку, на Вашу думку? Во-первых, книги абсолютно разного назначения. Я считаю, что из современных из современных книг, допустим, художественных, безусловно, взрослый человек может взять книгу электронную, если особенно он едет куда-то в командировку mm -hmm. или э, там, в путешествие. Безусловно, вести с собой несколько, там, 5-6 книг, особенно если у него высокая скорость чтения, это сложно. Взял электронную книгу, накачал туда, что нужно, в mm -hmm. любое время читая на здоровье. Но я считаю, что любовь именно рождается в детстве, поэтому вот детскую книгу не заменит ни электронная книга не аудиокнига, это все как сопутствующее. Но основное ⁇ взять Чуковского, взять Маршака, Борто и посмотреть, как носорог звонит по телефону, полистать, посмотреть эти красивые там картинки Сутеева. Мне кажется, что, конечно, эту книгу не, не заменит никакая аудио и электронные носители. Сейчас появились очень много красивых подарочных книг. Музыкальных ага. книжки интерактивные, которые открываются и достаются там всякие элементы. Динозавр ага. может тут у вас выскочить, или, допустим, карета появиться. Я бы это, да было так ну. Да, то есть эти книги они. Я помню, в детстве тоже были такие книги, где открывались какие-то окошечки. Mm -hmm. Конечно, они сейчас не сравнятся с современными изданиями, но именно эти книги особенно нами береглись, потому что они были какими-то таинственными, mm -hmm. интересными, да, и ты уже знаешь, что эти, за этим окошком телефону, ты все равно каждый раз открываешь, смотришь. Mm -hmm. Поэтому вот эти книги, они мне кажется, позволят нашим детям полюбить книгу, потому что у каждого ребенка все равно есть какая-то вот книжка в детстве, с которой начинается любовь именно как вот любовь читателя. На вашу думку, с чего мая начинаться рано каждой людины, адже, как говорят, как рано встретишь, так и проведешь весь день. Какой то особый секрет хорошего настроения и бодрости на целый день? Ну, прежде всего, как я уже сказала, дружба с книгой, она поможет вам найти ответы на, на многие вопросы. Вы можете с ней посоветоваться, можете узнать что-то новое. Читайте, интересуйтесь новыми вещами. Безусловно, с утра подкрепляйте свое здоровье зарядкой. И мне кажется, позитивное восприятие всего окружающего угу. это тоже является залогом хорошего, крепкого здоровья, классного дня. Ну і в результаті хороша життя. Анна Валерівну. Я дякую вам сьогодні за таку цікаву інтелектуальну розмову. Бажаю вам гарного сьогоднішнього ранку та всіх наступних ранків. Нашим глядачам також бажаю гарного настрою на увесь день. Бувайте!